невыносимо, трудной и суровой. Ты не спеши роптать, что жизнь плоха, Смирись душу пред волей Божьей. Мы, люди, очень часто таковы, Нам хочется здоровья, счастья, мира. А если Бог нам посылает скорби дни, Мы сразу же теряем свои силы. Нам хочется, чтобы было хорошо, Но почему мы так не замечаем, Как много есть живущих тяжело, когда мы целые, которых мы не знаем. Как много есть прикованных постелей, Тяжелым недугом на, дол на долгие года, А мы лишь на недельку заболели, И то уж дольше, чем иногда. Да ты видишь, что идет коллега, Кто вынужден ходить на костылях, то не забудь прославить Бога, Что ходишь ты всю жизнь на двух ногах. Под вот палочкой стучит слепой прохожий, не видел своей жизни ничего, не знает у них цвета неба, солнца, и даже матери не видел лицо. А как ты думаешь, за что такая доля, без он не хуже, не грешнее всех, мой друг, чтобы за глазах к славе Бога для всех, кто видит, он пример дает. А славишь ли Творца за то, что можешь ты слышать голос и говорить, за то, что дам тебе и слух, и голос, А вспомни, сколько есть глухонемых, Для них ничто прекраснейшие звуки, И жизнь течет в безмолвной тишине. А мы имеем все, но перед Иисусом Наверное, редко благодарность ждем в борьбе. На свете и безумных очень много, О, как безмерно жизнь тяжела! Ты слышишь что от порога хранит твой разум, Божья рука. Мы с легкостью от Бога принимаем Его охрану, милости, плоды. И часто там Его непрославляем, Держим по нашей искренней мольбы. Для нас она порою незаметна, Что чудом Он нам много не дает. Поэтому кругом живым примером, своя боль, бедой вокруг встает. Запомни это, помни эти взоры, Не оживляющийся глаз любых. Запомни несмываемое горе На лицах всех увечных и больных. В чистейских труносях, в заботах, огорчениях Ты не ропчи, не клянись судьбу. Те люди свою жизнь без справедления Охотно бессомнили на, твои, на твою. И если у тебя здесь тоже про нас. И если ты всю жизнь несешь свой крест, отчаиваться все-таки не нужно, а нужно славить и за то, что есть. Бог иногда дает нам скорби, чтобы нас проверить, что смирить сердца. Через них Он часто душу нам спасает, что мы не надеялись слишком на себя. Он нам сказал, что были мы довольны любых превратностях своей судьбы. И это слово мы охотно, добровольно исполнить свято на земле большой.